Когда едешь, надо хотя бы два колеса брать запасных, ну хотя бы два. Что едешь и разрывают и осколки рвут. Осколки им просто усеяно. Ты приезжаешь, дроны летают, артиллерия стреляет. Ну, как бы не прекращается. Зовсім. От слова зовсім. Людей богато еще по, -по сидят, уезжать не хотят. Кучками живут. Если частный сектор, ну, живут по два, по три. Если дома, до 17, до 20 человек. Воды питьевой нет. Продукты те, что еще Украина завозила, выдавала, те есть. А больше нет. С водой беда, уже с этим столкнулись, его люди пили, теперь им ладу здесь дать не могут. Кишечники воспалены, это уже не один случай такой. Чего ты не уезжаешь? Ну, короче, некуда, денег нету и не хочу, ну, нет кому вообще. Слушай, звонят мне, просят, когда уже ну, реально ранены, когда ранены, что надо вывезти. Ну, как бы тогда ну, берешь и едешь. Мина осколочная, проникающая, они вот. раз, разрывают, проникают. Ну, мина, взорвалась снаряд, ноги, руки разорваны просто. Ну, это, ну, это огромные раны, огромные просто. Они... За полчаса до вашего приезда нас обстреляли, стекла летели на нас. Хорошо, я ставни сегодня не открывала, а то мы вообще были порезаны. Медпрепараты, мягкие носилки, вода, анестезия, турникеты, бандажи капельницы ставить. Для капельниц, то есть для всего. Перевязки валом. Под фабку попадала на меня. Ну, полчаса не доехал. Ровно там, сколько? 32 метра. так я до нее не доехал. Она передо мной фабка лягла. А ну, в машине ну, лег сразу, да, но ну, машину всю вынесла. Ну и арта, это как бы ну, это постоянно. Так возьмем термобарический. Ну, попадал. Слава богу, что так все целое. Ну, так оно такое, некие ушибы, но то то все целое, как говорится, и слава богу. Да позвонят, поеду, что? Все наши земляки, ну, честно говоря, как бы, ну, позвонят, тот того знает, тот того знает. Ну, дурак не боится, вы же понимаете. Конечно, страшно, ну, кому не страшно. И, это ж не броневика обычная, скорая. Да, ну, как с дуками, что сейчас быстренько заберем и назад. Помощь сделали, оказали, и назад поехали.